Приветствую дорогих подписчиков и зрителей моего канала. Сегодня у нас рыбалка на подъемник. Подъемник Паук. Размер его 2 на 2. Посмотрим, что можно поймать вот на таком озерце. Это озерцо находится рядом с чинами, большими озерами. Три карасика мы уже поймали. Будем продолжать. Время у нас конец мая. Вчера пытался открыть летний сезон на фидер. Ничто у меня из этого не вышло. Рыба болеет после икромета. И вообще клевать не хочет. Вот решил попробовать на паука порыбачить. Что из этого получится, я вам обязательно покажу. Вот еще один карасик. Надо было тебе за пилу зацепиться. Смотри, а. У нас тут ветер небольшой, так что извините за звук заранее, будет шипеть. Ох, сазанчик попался. Сазанчик хороший. Ловить на жареху да на засолку. На прикорм я кинул кашу, которая осталась с рыбалки на фидер, из комбикорма. И также кинул кашу из пшена. Просидел я 12 часов. Поймал всего 2 окуня. Рыба вообще не клюет. Она сейчас будет недели 3 болеть. И активности не будет.
Так что как-то так. Нету. Ну-ка на ту сторону уйдем. Сейчас попробуем вообще промеж течение опустить. Вот здесь вот. Ну тут поглубже, только подъемник он прыгает. О! Хорошо, я закинул. Ходится. Ох, как далеко я его закинул. Хорошо, поймал. Полосатика мелкого мы отпустим. Да иди ты. Ушло много. Штук 5, наверное. Вот еще 2. Этот что-то совсем махонький. Да? Пускай живет. Да и вот этот, наверное, тоже. Оп. Никого нету. Рачки плавают. Хороший заброс. Малыш. Повторюсь, на удочку он вообще не клюет. Вчера было проверено. Ну и так, ребята, норму мы свою выловили.
Сейчас еще 2 карасика поймаем. Нам хватит и на жареху, и на засолку. Хороший карасик. Ну что, сейчас поймаем 2 карасика и домой. Хватит. Вот по заказу 2 карася. Вот, ребята, мы отрыбачились. Поймали столько карася. Там 1 сазанчик еще где-то. Так что как-то вот так. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем ни хвоста, ни чешуи. И удачи. Все. Всем пока-пока.